Приветствую всех. У меня семерка 2005 года, инжекторная. Вот. Хотел спросить, может быть, кто знает, может, кто подскажет. В общем, раньше двигатель у меня работал, ну, как тихо. Сейчас он гремит. Вот. Я не могу понять, это просто клапана, либо это цепь уже там износилась, и надо ее подтянуть, может быть, либо это распредвал. Потому что я приезжал к одному автослесарю, он послушал, там посмотрел, говорит, ну, можно, конечно, клапана подрегулировать, но многого этого не даст. Может, чуть тише станет работать, но все равно. Ну, я спросил, а как бы в чем проблема? Он говорит, скорее всего, у тебя распредвал уже там кулачки изношенные, как бы под щуп настроишь клапан, распредвал провернется там, и уже зазор будет другой. И получается, каждый раз ты не поймаешь зазор этот. Поэтому нужно тебе распредвал менять, и клапана, и, в общем, капиталка тебе, короче, светит. Так что вот так вот. И я как бы в шоке, поэтому я решил узнать. Может, действительно я попал, на капиталку. Может, кто-то по звуку сможет определить, что у меня. Сейчас я заведу машину. Так. Так, пойдем послушаем. Вот так работает. Вот где-то здесь что-то непонятно. И еще один момент. Если спереди у радиатора встать, как воет что-то. Сейчас покажу. Ну, в общем, как-то так. Кто может, подскажите, что это, клапана или цепь это, или распредвал, ну, хоть какой-то рокот. Ну, всем спасибо.